мои хорошие, сегодня я снимаю видео, такое как я, продавец. Поэтому давайте. Так, тут у меня комплект уже лежит, потому что я тут уже кому-то продавала. Просто так. Поэтому давайте делать. Так, сегодня вы набираете у меня много. Набирайте. Давайте я беру вам на 2000, если есть у вас. Так, типа, это ваши деньги. Типа, вот это вот ваши денежки, тут очень много денег. Поэтому вот. Давайте я вам наберу на 50 рублей. На вот эти 50. Так, давайте, что я вам сейчас наберу? Сок. Ой. Вот такой вот сок. 10 рублей стоит вообще. Это я вам наберу на 100 рублей. Так, что... Ой-ой-ой. 10. Так, давайте дальше. Могу вам кукурузные палочки. Значит, давайте я вам дам кукурузные палочки. Вам продам. Стоит у нас 30. Плюс... Что так, дальше? Давайте я вам дам что-нибудь еще. Мармеладки. Вот такие вот. Очень вкусные, мне понравились. И поэтому давайте я вам продам 120. Так, давайте я вам еще что-нибудь куплю. Так, давайте конфетки вам. Так, сколько? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 штук. Нет, раз, два, 3, 4, 5, 6. Да, 6. Плюс 6. Ой. Ладно, блин, ребята, у меня сейчас случайно 60 обрал, поэтому я вам побольше дам конфеток. Все. Извините, я просто так случайно делал. Так, что вам дальше? Я могу вам дать. О, бамбук. Вот такой вот очень вкусный бамбук. Вот. Плюс у нас стоит 60. Ну, он очень вкусный, поэтому продам я вам. Ну, короче, продам. Так, что вы еще надсылаете? Будьте соломку. Давайте я вам продам соломку еще. Соломочка. Ну все, равно. Ой, у нас вышло 200. 10. Ну, тогда мы все отменяем. Отмена, Галя. Отмена, Галя. Поэтому давайте все обратно и положим. Потому что отмена набрала я случайно по другой цене. Ну все. Ой. Ладно, давайте опять я вам наберу, блин. О, господи, ребята. Ну, давайте. Опять яблочный сок по 10. По 10 рублей вообще очень дешевый. Будь здорова. Ой-ой. Давайте. Палочки. 30. Очень-очень вкусные палочки. Я думаю, вы такие уже пробовали. Так. Бамбук. Давайте я вам продам за... Блин, давайте 10 плюс 30 плюс... Бамбук у нас стоит 50 плюс. Так, ну давайте мы сейчас проверим цену. Сколько у нас? 90. Поэтому я вам могу дать 10 штучек конфеток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Плюс 10. Все, на 100 рублей вы набрали такие вот вкусняшки. Сейчас я вам покажу.
Вот такие вот у нас конфетки Муся. Муся. Сейчас я вам показываю. Это такой очень вкусный бамбук. Вот. Очень яблочный, очень вкусный сок. Кукурузные палочки. Очень вкусно. Сейчас я буду вам новый... Так, вот давайте. Я сейчас у вас девочки заберу. Девушки, забрала. Так, ну зачем вам не надо? Потому что у нас все ровно. Поэтому... Ладно, давайте я... Нет, не буду давать. Ну все. Хотите вторую часть, как я вам набираю вкусняшки? Давайте еще раз сниму вам новый. Но это будет очень много. Вы будете брать. Что новое? Ну что, вот опять снимаю. Как вы тратите 500 рублей? Вот вы мне уже дали. Ну, типа вы мне дали 500 рублей. Господи. Ну, конечно же, вам вкусняшки-то наберу. Господи, как же без этого? Ну, ладно, давайте уже набирать вам вкусняшки. Давайте. Вкусняшки. Яблочные. Можно пить его без... как там? Без сока. Ну, если вы пожелаете, даже пить без сока. Есть плюс. Так, давайте я вам дам. Так, я вам дам вот такие вот конфетки. Молочная конфетка. Давайте. Плюс 4. Ну да, конечно, 4. Так, давайте плюс. Ой, у меня вышло 14. Извините, пожалуйста. Я их пересчитала. Ну ладно, ничего не будет. Я просто так снимаю. Соломка. 50-ка. 50-ка. Что там дальше? Ой, 64. Господи. Фу, да ладно. Господи. Игрушку могу вам дать. Такую вот и заколочку. Ну, если вы мальчик, то... Вот я продаю девочкам. Если кто-то девочка, пишите я мне в комментарии, кто девочка. Плюс 30. Так, дальше что у нас? Что еще хотите вкусненького? Конфетки, как всегда, то же самое. 3, 4, 5, 6. 6 штучек вам даю. Ой, господи, вы так много вкусняшек наберете. Вы случайно не сладкоежка? Так. Ну, у меня тут нет ценников, поэтому я... Господи, ребят. Тут на конфетах лазят какие-то букашки. Поэтому давайте мы... Какие-то тут букашки начали лазить. Что ли? Ну, ребята, не берите эти конфеты. Папа всегда прослойку ест. Не берите, я думаю, вам это дать, но это прослойку. Так, я могу вам дать таблетки. На всякий случай от горла. Ну, это, конечно, не от горла, но я так просто придумываю. Давайте. Таблетки. 30. Плюс. Так, пряники будете? Возьму я вам. Так, нет, давайте вот чупа-чупсик вам. По 6 рублей. Плюсик. Что еще будете? Вот такие печеньки хотите, я вам возьму. Очень вкусно пахнет.
Поэтому я вам продам. Я бы сама вот такие бы съела очень вкусные, поэтому я вам продаю за 50. 50 плюс. Так, значит, давайте я вам дам вот такие вот. О, господи, вот такие вот. Такой вот сладканешь. Ну, на 500 мне дал. Поэтому давайте я вам еще бамбук, как всегда. Очень вкусный. Поэтому вот. Будет стоить у нас 70. Извините, что такая сцена. Давайте, что вам еще? Главное бы потом не забудь положить вот эти таблетки, а то они очень важные для бабушки. Поэтому можно уже вот так вот все. Ладно, давайте еще дам вам что-нибудь. Крендельки. Крендельки вам давайте дам. Давайте по 90, чтобы побыстрее уже видео закончить. Я уже просто устал, мне не знаю, что уже мне давать. Конфетки, тоже конфетки. Это, наверное, 1 килограмм или нет, не знаю. Давайте я дам по 100 рублей, но тоже очень много. Поэтому 100. Вот. 100. Господи, очень много. Поэтому ладно, даю. Так, давайте. Что там, господи, я вот это вот все не разберусь. Ладно, давайте. Вафельки. Плюс 80. 500. Блин, надо у нас не хватает, поэтому мы должны мне еще дать 500. Все, я у вас типа взяла еще 500. Все. Ну все, вот у нас вышло. Очень вкусно даже. Очень вкусные вкусняшки вы накупили себе. Поэтому вот могу вам даже сдачу дать, если у нас получится. Да, сдачу могу давать. Ладно, давайте я вам дам 50. Я тут вообще не разбираюсь, просто так делаю. Все. Всем пока.